Це роблять дорожники чи просто? Ні, зірвами. Красиво. Ні. Це так. Як... Це напевно так укріпляли, ставили, але це можна приїхав за своєю машиною, крану. Цепляєш, десь машиною. І їдеш додому. Можна в світло включити. Я Це ну, Мало що поможе.

Пару слов о вашей личной жизни. Ты Лайк. Расскажи, к чьей ночи ты спал под лыжкой? Да. Расскажи, расскажи. Коротенько. Под лишком спал, всех мышей погоняешь. Он под лишком спал, всех мышей погоняешь. Да. На о, начинает украинский слушать. Молодец. Молодец. Смотри. с каким коровозвонком? Смотри на шею. Вот звонок. Смотри, какой звонок.

Коли ми виїдемо на перевал, Там же будемо їхати трошки, трошки за волосянкою далі. Там є, є така біблізація. Що їх попасть поздровувати, можна буде добре. Выехали на гору, очень нагрелась машина, нужно схолонути трохи. пиздец, раз такой урод. Самый серьезный. es la Да. Это да. а история. Да. И 2008 року, и его чудового с Карпат, А что прощаться? Благодарствую. уже отдыхает. Но... Угу. А и... мы еще нашей команды, колька? У малині казали, браття з ним всі по черзі втарафувалися. Щоб як одягнув ну паліцю, з паліцю. Да, так, так, так. Не знаю, скільки. Так. Чого ти ми Вася? Покушав? Покушав уже? За порядку.

Ольга, привет, скажи что-то. Привет. Ты уже покушал хорошо? Хорошо покушал. Больше не хочешь добавки никакой. никакой? Не хочу никакой добавки. Яс. Ну как тебе, хорошо здесь? Хорошо, приятно Очень. Спасибо за все. Хорошо, что Мы приехали в цыганское поселение. Зараз будемо робити евангелізацію. Виймаємо апаратуру. Люди вже сходяться. Тільки хвилину, як приїхали, а людей вже багато. Це, Цього мною немає, немає нікого, не ні одного тобі я сам.

Но его может славить от чистого сердца Но только тот, кто да? кто может его принять в себя, Мы приехали для того, чтобы вместе с вами прославить Господа. Мы приехали потому, что мы любим, мы любим людей. Mink előttünk azért mert mi szeretünk az Embereket, mi Boga, mink szeretünk az Istent, Boga, és szeretünk beszélni az Istenről. Osnovnom, задачa, a mi feladatunk, Христа, hogy beteljesítsünk az Istennek akaratját. A слове, és ő сказал в az ő szavában,

предстанет перед вечным Богом. Эта душа. уже не сможет сказать, что я эзо, не знала о тебе и не слышала о тебе. Мы будем еще иметь общение, Мы не Слово Божье, Мы будем рассказывать об Иисусе Христе. Мы будем Пускай то слово, которое сегодня вы услышите. Оно упадет в ваше сердце.

и стремиться куда, добываю со многого, но не помнят о Боге, а без Бога счастливы стать нельзя никогда. Счастье не ни деньги, не богатый дом, Счастье вообще не с любящим Христом, Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом. Счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежни друга на земле. На его груди спокоен ты везде. В доме будет порядок, хлеба будет достаток и жена самой лучшей. Только Богу поверь, все проблемы решает, сердцеми посылая, посылает. Будешь самым счастливым, Иисус счастью дверь. Счастье не деньги, не богатый дом, Счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежь, ни друга на земле, на Его груди спокоен ты везде, счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом, нету надежь, ни друга на земле, на Его груди спокоен ты везде, если будешь стремиться ты у Бога учиться и советом Господним не внимать, то покой и согласие разве это не счастье будет в жизни тебя всегда сопровождать счастье не деньги не богатый дом счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, На его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, Счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежни друга на земле, На его груди спокоен ты везде. Нам очень приятно быть у вас здесь, в вашем поселении. И у вас очень красивая природа. Мы приехали из города Луцка Луц был, на Волыне. Но у нас нет такой красивой природы, как у вас. И когда мы смотрим на ваши красивые горы, сейп, кет, сегодня мой друг Андрей сказал, Андрей, асмонта, как красиво Бог все создал. И мы люди часто забываем, что все красивое это от Бога. Ару, сейп, аз аз мы забываем, что ми здоровье, здоровье и сила это тоже от Бога. Бог нам дает еду, это тоже Бог заботится о нас. И мы сейчас еще хотим спеть песню, в которой говорится, что у нас на Украине на Украина очень красиво цветут э, цветы. Но несмотря на это, De много людей этой. не знают Бога. И сегодня Бог еще зовет. Бог зовет нас. И каждого человека к себе. И мы будем петь. И мы будем петь. Украина, Украина! Украина, Украина! Счастье и мир тебе дарует Бог! Украина, украина. Чудовій Україні квіти розсвітають, як багато українців погащено, Він єдиний, тільки сильний спереди у світі катастроф, немовненька, немовлятко, він тебе кохає, покаянні йди до нього. Він тебе прощає і серденька свого двері, відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння і ще й для родини. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог, Він єдиний, тільки сильний, зберегає. Катастроф християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі, та любові, як в одній родині, як буде Богу служити, колишнього кохати, Мальовничий край наш буде Бог благословляти, Україно Україно Щастя ми тобі дарує Бог, він є дивний, тільки сильний зберегти у світі катастроф. Україно, Україно, щастя ми тобі дарує Бог. Az énekben az szó, hogy sok írt el. Na, no, krészt gallószlani még szint, a golfotő még ereje van. Если кто еще на этом месте, он не верит в Бога, Он не верит в Иисуса он Христа. Я хочу сказать, что Он живой, Он воскрес. И прошло очень много времени, но Он живой. Выслушайте песню. На далеком холме Среди рейя виска Сквозь седые века Старый крест простоял Миллионы людей У подножья креста свое счастье нашли. Там однажды был я, старый крест, старый крест, Неброский, но лишь в Сила есть, сила есть сегодня, может он исцелять разбитые, больные сердца. Каждому пришедшему Откры небеса. Иисус дорогой, у подножья креста, На далеком холме я увидел тебя. На пронзенных руках не застывшая кровь, А прекрасных глазах. Божья к людям любовь. Старый крест, старый крест, Не проский, но лишь в нем. Сила есть, сила есть сегодня, Может он исцелять разбитые больные сердца Каждому пришедшему открыть небеса. Между небом святым и греховной землей Пропасть я разделяя с тобой Хочешь верь, хочешь не, слушать слово Творца Крест единственный мост от земли в небеса Старый Крест, старый крест неброский, но лишь не сила есть, сила есть сегодня, может он исцелять разбитые больные сердца, Открыть небеса, старый крест, старый крест, неброский, но лишь лн. Сила есть, сила есть сегодня. Может, каждому пришедшему открыть небеса. И делать добрые дела. И, И молиться Богу. И то он сделает с нами так, как с Корнилием. Он откроется нам.